Война, кричали жители Донбасса. Война пришла под плач детей. Тогда в 14-м не защищали массы донецких и луганских матерей. В 15-м не помним мы хэштеги о том, что не должны бомбить Донбасс. Никто не постил крови реки. Ничто. Никто из вас. Детей в Зугрессе, Горловке, Донецке, Луганске, Первомайске, Алчевске, в поселках, городах, домах, в квартирах, остановках и полях, в реках, на улицах и школах забыли об украинских произволах. И где же были ваши черные квадраты? И где слова поддержки «нет войне»? И в сторисах вы не роняли маты, когда Донбасс стоял в огне? Молчали звезды, мирно пели. Актерам было все равно, пока в подвалах мы сидели. Вы под шофе сидели в казино. Мы 8 лет здесь гибли и терпели. Никто не выходил на митинги за нас. А в Киеве все пили, пели, ели. Никто не думал.